Здравствуйте, дорогие телезрители, на телеканале БСТ интервью. И сегодня наш гость – двукратный олимпийский чемпион по хоккею Игорь Александрович Кравчук. Игорь Александрович, здравствуйте. Добрый день. Во-первых, несколько слов о том, вы ведь не часто бываете в Уфе, почему вы сейчас в столице Башкортостана. В эти дни проходит молодежный хоккейный турнир, он называется Кубок хоккейного клуба Салават Юлаев. И вы не просто приехали посмотреть, вы лицо заинтересованное. Вы работаете сейчас в Академии хоккейного клуба «Авангард». Да, я занимаю должность директора по развитию молодежного хоккея Академии «Авангард» и нахожусь, в частности, здесь по той самой причине, которую вы только что назвали. Смотрю за игрой молодежной команды «Ястребы», анализирую, делаю определенные пометки для себя, чтобы потом с тренерами обговорить текущие моменты. Над чем надо работать, что получается, что не получается, ну и многое другое. Если глобально говорить, что еще входит в ваши обязанности? Развитие тренерских штабов, скажем, старших возрастов, объяснение направления хоккея, развитие, всемирное, скажем, как правильно развивать молодежные команды, как правильно их готовить, тренировочный процесс, как правильно подходить к упражнениям, и на что обращать внимание, в частности, очень много важных деталей, которые тренеры по неопытности упускают, а это очень сильно влияет на развитие, скажем, игроков. Я представил вас в начале интервью как двукратного олимпийского чемпиона. Более того, у вас еще 2 награды есть, серебряные и бронзовые, всего 4. А сейчас Олимпийские игры проходят в Токио. Удается ли следить, несмотря на то, что у вас сейчас пик работы? Частично, потому что смотришь матчи и где-то в новостях в бегущей строке или где-то по Инстаграму смотришь, радуешься за наших спортсменов, которые завоевывают медали. Бронзовые, серебряные, золотые. Пока успешные выступления. В частности, наша землячка вчера выиграла золотую медаль, что, в общем-то, является очень большим событием для республики. И мои поздравления. За каким летним видом спорта вам интереснее всего следить в качестве зрителя? Мне очень нравится и фехтование, и гандбол, и волейбол. Я с удовольствием сейчас, если пока не смотрел, но футбол тоже буду смотреть с удовольствием. Игровые, конечно, виды спорта преобладают, но, еще раз говорю, фехтование мне очень нравится. Уфа – ваш родной город, но, безусловно, вы не так часто бываете в нашем городе. Расскажите, с какими эмоциями раз за разом возвращаетесь сюда? Всегда приезжаешь, наверное, по работе, не получается приехать, скажем, в удовольствие. Пока не получается, может быть, в дальнейшем будет. Краткосрочные поездки в основном приезжаешь на день, на два. В этот раз посчастливилось побыть неделю. Так что знакомлюсь с городом, потому что очень многое построено, переделано. Город изменился в гораздо лучшую сторону. Приятно прогуляться по старым улицам, но они выглядят совершенно по-другому. Возвращаясь к вашей работе в Академии «Авангарда», вообще у вас такая интересная работа, потому что это самый важный, наверное, переход с детского хоккея и подготовка. С молодежного, скорее всего, к взрослому, это основной акцент на подготовку, подготовить ребят к переходу от молодежного хоккея ко взрослому. И это ответственный момент для особенно тренеров, потому что тренер непосредственное лицо, которое влияет на спортсмена, на игрока, на команду в частности, в целом, как перейти, какие моменты очень важны в подготовке, в становлении игрока как профессионала. На что нужно акцентировать, что важно, грубо говоря, даже тот же отдых очень важный, надо уметь отдыхать. Немногие спортсмены и, скажем, мальчишки, они не умеют отдыхать, этому надо тоже учить. Образно говоря, питание, восстановление, сами тренировки, тренировочный процесс, то есть очень многое. И это определенная школа, и многие ребята не понимают важности этого. Поэтому задача тренеров довести до их сведения как, что и почему и зачем.
В России сейчас очень много хороших, качественных вратарей. С нападающими, наверное, никогда не было проблем с яркими. А вот с игроками обороны они есть, безусловно, классные, но их не так много. Скажите, в каком направлении, наверное, необходимо работать для того, чтобы именно защитников высококлассных было все больше и больше в нашей стране? Ну, сейчас такая тенденция, да, появился термин такой гибридный защитник. Это тот защитник, который очень, ну, скажем, свободно себя чувствует не только в обороне и выполняет оборонительные функции, но также очень четко и свободно выполняет функции нападающего. Вот. Он достаточно хороший в атаке и в обороне, и нам надо этому учиться. Как нам воспитать хороших защитников? Ну, наверное, создавать школы для защитников, смещать где-то больше акцента в упражнениях на развитие не только нападающих, а именно защитников. И не только в атаке, но и также в обороне. Ведь основная функция у защитника все равно обороняться. Удается ли тем или иным образом следить за тем, что происходит с Салаватом Юлаевым? Нет, не удается. Только вот какие-то частичные новости, обмены. Что-то касается вот именно состава игроков, но не более того. Ну, ваша команда будет против Талпара играть. Вы тем или иным образом изучаете соперника или концентрируете свое внимание исключительно на своих игроках? Я посмотрел игру Талпара, мне понравилась команда, достаточно быстрая, напористая, играет в агрессивный такой активный хоккей. Подвижная, есть ребята-исполнители, которые могут забить. Ну, понятно, что в этом возрасте не все и не у всех получается, но тем не менее это достойный соперник. Всегда был, есть и будет, я надеюсь. Очень интересно получился сезон национальной хоккейной лиги, и тоже не без участия уфимского игрока, воспитанника уфимского хоккея Андрея Василевского. Тампа – это действительно сейчас сила номер один в лиге, и никто не сможет в ближайшие годы ей оказать сопротивление. Или это не такая династия? Ну, это хоккей, здесь трудно сказать. Конечно, есть определенные тенденции. Вот, насколько клуб может стать, скажем, постоянным победителем или играть в финалах Кубка Стэнли. Тампа это доказала, по-моему, с последних 4 лет она играла 3 раза в финалах. Вот, 2 раза выиграла. Безусловно, там очень сильный подбор игроков, представляющий все 3 линии, то есть начиная с вратарской и заканчивая нападающими. Поэтому у них есть все шансы повторить успех. И учитывая, насколько Андрей Василевский сильно играет в воротах, то есть это вселяет большие надежды. После каждого поражения национальной сборной России принято говорить о том, что инфраструктура в Северной Америке, дескать, лучше гораздо, и, возможно, в этом кроется причина поражений. Всегда интересно сравнивать. Вы сейчас работаете в Академии «Авангард», и какие условия созданы для развития детского и юношеского хоккея. И вообще, как вы оцените эти условия в России на данный момент? Ну, здесь, что касается инфраструктуры, разница в том, что массовость хоккея больше в Канаде. Вот. Ну, я приведу такой пример. Возьмем вот 2005 год. Линейка возрастная, вот идет у них команда AAA, потом идет AA, потом BB, CC, ABC, и в конце есть еще такая домашняя лига. То есть вы понимаете, сколько ребят одного уровня в одном городе или в одном клубе может играть. Вот. Эта массовость, это, конечно, большой плюс, чего у нас пока нет. Вот. Что касается всего остального, у нас есть возможности финансовые, и мы строимся и развиваемся. Нужно правильно готовить тренеров, а игроки тогда появятся. Развитие тренеров – это основная задача. Есть в России сейчас школа тренерская, да, на ваш взгляд, которая вот этих тренеров будет готовить? Я понимаю так, что есть отделения или филиалы ВШТА, вот в частности в Омске есть, в Москве. В Уфе тоже есть? В Уфе, да, вот я знаю. Есть прекрасные методисты, и один из них у нас работает, Кузнецов Николай Васильевич. Вот. То есть здесь, я думаю, что дело времени. Если правильно выстроить подход к работе, то я думаю, что все получится. Не сразу, это возьмет время, еще раз говорю, и правильное понимание и руководства, вот, и, скажем, в частности, ФХР. Вот. У меня вот все.
по этому вопросу. А насколько вы плотно взаимодействуете с главной командой, с руководством главной команды, сейчас с генеральным менеджером, с его помощником? Ну, пока не плотно. С генеральным менеджером мы общаемся, безусловно. С командой у меня нет никаких контактов, и я думаю, что я не вижу никакой необходимости. Вот. А что касается общения с генеральным менеджером, я постоянно с ним на связи, мы делимся впечатлениями. Я, вернее, делюсь впечатлениями о турнире здесь происходящем, о том, как готовится команда. Ну, как бы она больше односторонняя, потому что, в принципе, генеральный менеджер имеет очень большой круг своих обязанностей, вот. А информация, она нужна всегда. «Авангард» в прошлом сезоне выиграл Кубок Гагарина под руководством Боба Хартли. Вас удивило, что североамериканский тренер добился успеха в российской лиге? Причем он выходил в финал до этого, сейчас взял кубок, то есть на постоянной основе дает результат. Ну, это думающий, творческий тренер с большим опытом работы в Национальной хоккейной лиге. Вот. Он постоянно себя развивает, он изучает лигу, он изучает команды, и я считаю, это большой успех для тренера, который постоянно себя как бы улучшает. Вот. А Боб является тем человеком, который вот эти все компоненты в себе воспитывает и улучшает. Поэтому результат, конечно, я не могу сказать, что закономерный, но ожидаемый. Вот. Очень была проявлена большая работа по, скажем, по тому, как прийти к победе, как обыграть всех соперников на пути к финалу. Я так понимаю, что все-таки живете вы в Соединенных Штатах, родные, близкие... В Канаде. В Канаде, все-таки в Канаде. А с родными, близкими, как вот ситуация? Они приезжают в Россию или вы разлучены? Но современные технологии позволяют общаться, или видео, или обычные звонки. Вот. Но возможность есть, к сожалению, не всегда получается куда-то приехать, еще раз говорю, работа. Вот, или какие-то там форс-мажорные ситуации. Вот я хотел к сестре заехать, но ее сын заболел ковидом, и вот, к сожалению, такая встреча невозможна. То есть я не могу подвергнуть ни себя, ни академию риску заболевания. Вот. А так общаемся, безусловно, с братом, с сестрой, с родственниками. Спасибо большое за общение, Игорь Александрович. Пожалуйста. Надеемся, что ваша нынешняя работа позволит вам чаще приезжать в Уфу. Мы всегда вас очень рады видеть. Спасибо. И брать у вас интервью, говорить о хоккее. А я напомню, что это было интервью на телеканале БСТ. У нас в гостях был двукратный олимпийский чемпион Игорь Кравчук.